который написал по просьбе моих друзей. Ребят, пишите, да? Костер догорает, аллеет закат. Как много на свете хороших ребят, как много на свете непройденных троп. Не страшен мороз нам, не страшен потоп. Мы сели рядом у огня, мы очень близко. Вокруг густая темнота и звезды низко. А впереди лишь 3 часа, а там рассвет. И я опять вам не сказал, ну что ж, привет. А утром сборы, короткие движения быстрые. Гремят пустые котелки и ложки чистые. И мы в движении, мы в пути таежной песни. А что не сказано в ночи, все интересней. Все интересней взгляд из-под москитной сетки. А выстрел был всего один, но очень меткий. Не промахнулся Купидон, никто не слышал сердце звон. Она узнала, это он, тот самый он. А он не понял, он молчит и смотрит хмуро. А на запястьях отмашки рубец уж бурый. Но все пройдет, все как всегда, наступит вечер. И он поймет, что побежден, и крыть уж нечем. Костер догорает, аллеет закат. Как много на свете хороших ребят, как много на свете непройденных троп. Не страшен мороз нам, не страшен потоп. Как много на свете непройденных троп. Не страшен мороз нам, не страшен потоп.